Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня я представляю вам вот этот топ, который я связала очень быстро, легко, на вдохновение. Изящный летний топ воплощает в себе нежность, элегантность, воздушный ажурный узор, напоминает витиеватые линии старинного орнамента, где каждый элемент рассказывает свою историю. Специально выбрала такой усложненный вариант узора, но он по центру и очень дозированно. В основе модели пряжа средней толщины с благородным хлопковым составом, в которой гармонично сплелись оттенки сирени и розы, создавая поистине волшебный, почти мистический цвет. Мне очень нравится этот цвет. Особую изюминку придает эффект твида, едва заметная, но очаровательная неоднородность текстуры, делающая каждую петельку уникальной. Очень было приятно вязать из этой пряжи турецкого производства. Конструкция топа, выполненная бесшовным способом на круговых спицах, обеспечивает непревзойденный комфорт при носке. Вертикальные ажурные дорожки изящно вытягивают силуэт, создавая женственный и грациозный образ. Сиренево-розовый оттенок – это настоящий подарок для создания гармоничных ансамблей. Он великолепно сочетается с нежными пастельными тонами, сливочным, мятным, лавандовым, природными оттенками, оливковым, песочным, терракотовым, классическими цветами, белым, бежевым, светло-серым и акцентами в теплых тонах, коралловым, медным, золотистым. Представляете, какое разнообразие можно под этот топ выбрать всевозможных других вариантов одежды. В нем одинаково уместно отправиться на романтическую прогулку вдоль морского побережья, посетить летнюю веранду кафе или устроить пикник в парке. Этот топ станет истинным украшением летнего гардероба, даря комфорт в жаркие дни и создавая неповторимый стиль в любом образе. Если вам понравилась эта модель, сегодня я, как всегда, рассказываю, как я ее вязала. Подробное описание в виде текста будет у вас под видео, как всегда, девочки. Но если вам интересно, давайте смотрим схему. И схема узора. 18 петель у нас составляет ширина раппорта, 28 рядов – это высота раппорта. Условное обозначение у меня все время одинаковые. То есть круг – это накид, вертикальная черта – это лицевая петля, горизонтальная черта – это изнаночная петля. Вот такие прямоугольные треугольники. 2 вместе лицевой с наклоном влево, и вот этот зеркально-симметричный 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Вот такой крестик – это платочная вязка, обозначает. Равнобедренный треугольничек – это 3 вместе одной лицевой петлей с выделением центральной петли. Вот такая вот, в принципе, особенность. Больше здесь ничего нет. И вот тут у меня справа по схеме идет дополнительная одна петля, которая будет добавляться у нас в узоре для симметрии. Вот такое описание, девочки, будет у вас выложено под видео. Я всегда его составляю. Составлено оно на размер 44-46, ширина изделия 50, длина 57. Вы сможете легко все это дело под свой размер адаптировать, добавить резинку там или изнаночные петли. То есть, в принципе, узор позволяет. Я же для маленьких размеров сейчас стала вязать, потому что, не знаю почему, потому что у меня есть манекен по имени Вика. Я ее называю, эту девочку, и мне очень приятно с ней работать. Так, мои хорошие, дальше мои объяснения. У меня был очень экономичный расход пряжи на этот топ. Значит, 150 грамм всего ушло на этот топ. Пряжа Alize Cotton Gold Tweed с эффектом твида. Очень, наверное, хорошо это видно. Сейчас я вам покажу, девочки, смотрите. Видите, у пряжи прекрасные такие вкрапления цветные, разноцветные. То есть и синенькие, и зелененькие. Красиво смотрится. И здесь тоже это очень красиво видно. Интересный такой эффект, я считаю. Мне очень понравилась эта пряжа. Она легкая. В составе
Она 57% хлопок, 40 акрил и 3 полиэстер. То есть, ну, вот эти вкрапления, я так понимаю. Вот. И вот все, что у меня осталось от второго мотка, то есть 2 моточка ушло, и даже вот с остатком, с таким большим довольно-таки. То есть топ очень легкий, практически невесомый. Много ажура. Спинка отличается по узору от переда. Сейчас я вам покажу, девочки, смотрите. То есть вот вы увидели перед, а вот спиночка у меня как выглядит. Я сделала просто ажурные дорожки. Вот такие интересные ажурные дорожки я сформировала. Ну, давайте теперь сейчас по порядочку сделаем. Как вы видите, у меня сбоку идет вот такая широкая полоса резинка. Резинка используется боковая. Справа, слева все это зеркально симметрично. Так. Начинаем. Значит, вяжется на круговых спицах, но начало у нас, начало вязания на прямых спицах происходит. Мы начинаем отдельно спинку и перед. И уже затем объединяем на круговые спицы на определенной высоте. Сейчас я вам расскажу, как я это делала. Плотность вязания. Давайте, девочки, сразу про плотность. Вот я схематично всегда так рисую. Значит, в 1 сантиметре 1,8 петель – это ширина по ширине. Вертикальная плотность в 1 сантиметре 2,2 ряда. Ну, 2 мотка пряжи вам нужно. Вот этого варианта. Можно любой другой, конечно. В 100 грамм 330 метров. Об этом я не сказала. Это турецкого производства пряжа. Так, теперь что касается выкройки. Это 2 прямоугольника, получается, по форме. Вырез лодочкой у нас. Мы его формировать никаким образом, никакие округлости не будем. То есть везде у нас все по прямой. Используется помимо ажурных узоров еще резинка 1 на 1. Нижняя планка, верхняя планка. И как я вам показала, по бокам у нас тоже идет резинка 1 на 1. Начинаем мы с вами вязание с резинки 1 на 1 на спице 3,5. Я набираю 93 петли. И, значит, перед спинкой у нас вяжутся одинаково начало, то есть планка нижняя, верхняя, нижняя. 12 рядов этой резиночкой мы вяжем. А вот дальше мы распределяем петельки по-разному. То есть из-за того, что у нас разные узоры. И объясняю, девочки. Давайте начнем с переда. Вот у меня перед. Схематично я вот так разместила узоры. Вот перед. Это вот нижняя диаграмма, скажем так. Смотрите, у меня узор составляет ажурный 18 петель. И он у меня по центру идет. 18 петель плюс 1 петля для симметрии. На схеме это хорошо видно. Я ее вот отделила чертой. Раппорт узора 28 рядов. Вот. Про условное обозначение я вам уже говорила. Имейте это в виду. И таким образом объясняю, что такое на данной схеме 18-18. Это 2 наших ажурных раппорта. 14 петель – это резинка. Справа-слева зеркально-симметричная. 2 кромочные сюда входят. 5 изнаночных. И сюда идет ажурная дорожка. Схема ажурной дорожки я нарисовала. Вот она у нас на 3 петельках вот так выглядит. Начинается, значит, первый ряд накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево. Второй ряд и вообще все четные ряды мы вяжем, как смотрят петли.
Вот, и третий ряд у нас идет 2 вместе, лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид. Вот такая ажурная дорожка. Плюс 5 изнаночных. Это такой раппорт. Вот. Здесь я это изобразила следующим образом. Резинки 1 на 1, 5 изнаночных, 3 петли ажурной дорожки. Это вот эта схема. Опять 5 изнаночных. 1 петля для симметрии, которая вот это на схеме у нас крайне правая. 2 раппорта подряд по 18 петель. Вот эта схема. И опять идет зеркально симметрично. 5 изнаночных, 3 петли ажурная дорожка, 5 изнаночных, 14 петель. Идет резинка 1 на 1. Вот так. То есть мы ее как бы продолжаем, девочки. Продолжаем эту резинку от нашей нижней планки. Вот как она у нас шла, так мы их и продолжили. И вот таким образом выглядит это на самом узоре. На самом узоре. Распределение петель. Вот. То есть по центру, как я сказала, 2 раппорта по 18 петель. И вот таким образом это выглядит. До того, как мы с вами переходим на круговые спицы номер 4, вот, здесь у нас с вами вяжется в высоту ровно 1 раппорт вот этой красивой нашей схемы. То есть 28 рядов. И затем, чтобы вам легко было ориентироваться, я все это переснимала, значит, вязала уже на круговых спицах перед спинку. То есть вот высота вот этого разреза у меня вот таким образом составила 28 рядов ажурного узора. Спинка начинается также 12 рядов мы вяжем резинкой 1 на 1, также на спицах 3,5, также 93 петли. Но когда мы переходим на ажурный узор, как вы видите, у меня здесь ажурные дорожки. И вот этого красивого ажурного узора по переду здесь нет. Петельки я распределяла следующим образом. Вот в целом у меня ажурная дорожка — это 5 изнаночных и вот эти вот ажурные элементы, 3 петли. Поэтому я их как один раппорт 8 петель у меня составила. И давайте посмотрим, как это схематично выглядит. 15 петель резинки 1 на 1, 7 раппортов по 8 петель, вот таких именно. Для симметрии мы добавляем крайне левый 5 изнаночных и опять 15 петель резинки 1 на 1. Плюс 2 кромочные, в сумме это также 93 петли, как и у переда было. Вот. Таким образом я распределила по спинке петли и также вязала на ту же самую высоту 28 рядов. После этого замкнула все это в круг и уже на круговых спицах номер 4 я дальше вязала. Узор продолжала спинку перед все одновременно вязать. Вот. И далее у нас что с вами происходит? Далее мы вновь разделяем наше полотно на спинку перед, когда нам надо будет сформировать вот таким образом. Здесь мы распределяем петельки снова на перед спинку и формируем вот эту пройму. Вот так выглядит пройма. Как оформить вот этот красивый, такой интересный утолщенный край, я вам покажу в конце видео. Кому интересно, посмотрите. Вот как я оформляла, что здесь резинку также я оформляла, что у проймы оформляла я одинаково. Вот. Поэтому имейте это в виду. И вот таким образом мы с вами переходим опять на разные вязания спинки переда. Вяжем, вяжем, вяжем. На высоте 47 сантиметров, то есть это 104 ряда от нижней планки, мы переходим от узоров снова на резинку 1 на 1. Вот. Имейте в виду еще такой момент. Каждый раз, когда вы переходите на круговые спицы, вот когда мы с вами переходили на круговые спицы, там надо, чтобы узор у нас участвовал без кромочных.
То есть 91 петля объединялась спинка перед. А 2 петли кромочные, их надо будет незаметно убрать, чтобы они в узоре не мешались. Вот. И когда опять переснимаете на прямые спицы, снова эти 2 кромочные надо незаметно добавлять. Вот. Вот такая особенность у меня была в вязании. На этом я в тексте заостряю внимание, кстати. Так, и вот мы с вами, значит, снова вяжем верхнюю планку резинкой 1 на 1 на спицах номер 3,5. Снова переходим. Вот, и формируем вот эту верхнюю планку, 12 рядов, она у нас в высоту. Вот совершенно одинаковые по форме получается перед спинка, совершенно одинаковые. Вот, но отличие только в самом оформлении, в узорах. А так они идентичны абсолютно по петлям. Теперь смотрите, девочки, когда перешли, связали вот эти 12 рядов верхней планки выреза горловины, значит, 26 петель это плечи по 26 петель, 41 петля центральная, это приходится на вырез горловины, который мы закрываем. Вот эти центральные петли откладываем с двух сторон 26 петель плеч, чтобы их потом сшить. И 41 петлю и у спинки, и у переда совершенно одинаково закрываем. Я закрывала по лицевой стороне совершенно обычным способом. Вот. Таким вот образом это выглядит. Теперь, что касается плеч. Я их, девочки, интересно так сделала. Я их, короче, крючком связала. Вот такой способ нашла. И я их, видите, крючком. Получился эластичный вариант закрытия по открытым петлям крючком. Представляете, как здорово? Вот. И получился аккуратно, мне понравилось. И эластичный вариант получился. Нравится мне. Не грубый, не грубый. Прям такой хороший вариант, аккуратный. Так что вот рекомендую. Можно обычно иглой сшить, как вы привыкли. Можно сшить еще каким-то образом. Ну, кто как привык. Я вот вам рассказала, как я попробовала способ крючком по открытым петлям. Поэтому вам тоже рекомендую. Много видео я не покажу здесь, как это сделать, поскольку не сняла я это видео. Вообще сейчас вяжу чисто на энтузиазме, и как бы получается, что все спонтанно, ничего не записываю, и уже вот сформировала модель, все, уже я ее связала, сшила, и только после этого начинаю вот эти вот все нюансы описывать. То есть как бы вот все это формирую в общий текст, да. То есть все импровизация, и не получается снимать, потому что быстро все происходит. Чтобы снять какой-то процесс, нужно, вот знаете, перейти из одной комнаты в другую, отложить вязание. То есть пропадает творческий порыв, боишься упустить, вот, погрузившись вот в это вот снятие видео, что там подготовка какая-то. Только вот уже готовую модель показываю и объяснение. Но по-другому никак у меня не получается. Хочу показать вам, девочки, как я вяжу край по линии проймы. И край вот у меня был также сформирован по разрезу. Вот здесь разрез внизу. Вот. И такой утолщенный специально я сделала край. Видите? И такой же я делаю по линии проймы. Значит, фишка такая. Показываю. Лицевой ряд. Когда вы вяжете лицевой ряд, то первую петлю кромочную провязываем, вторую вяжем лицевой. Ну и далее продолжаем резинку вязать. Вяжем, вяжем, вяжем. Фишечка будет заключаться в изнаночном ряду. Смотрите, девочки, довязываю я до конца ряда. У меня здесь также зеркально симметрично связана вот лицевая, предпоследняя петля. Кромочную вяжем изнаночной, переворачиваем
на изнанку. Так, перевернули на изнаночную сторону. И вот здесь фишечка края этого утолщенного. Здесь я, смотрите, снимаю петлю, нить перед работой. Вот эту изнаночную петельку я снимаю, не провязывая нить перед работой. И продолжаю вязать опять резиночку 1 на 1. В результате вот этого варианта, когда с лицевой стороны у нас идет лицевая петелька, предпоследняя, а с изнаночной мы не провязываем, а просто снимаем нить перед работой. Еще раз повторилась. То есть вот такая вот фишечка получается, прекрасный, ровный, утолщенный, красиво оформленный край полотна. Итак, девочки, вяжется данное изделие снизу вверх. Снизу вот я вязала, значит, раздельно начала перед. Спинка у меня другим узором вяжется. Сейчас покажу. Вот таким узором свяжется. Вот. Такими просто рельефно-ажурными полосочками идет. Вот. Затем на круговых спицах, на круговые спицы я перехожу, уже полотно вяжу до пройм по кругу. Вот. И сейчас, дойдя до линии проймы, снова разделяю полотно на спинку и перед. Вот уже перед почти довязан у меня. И сейчас перейду на спинку. Вырез горловины лодочкой вот так будет смотреться. То есть, в принципе, вот я вам показала, как это конструктивно выглядит. Сейчас немножечко здесь неудобно мне крутить, вертеть. Вот такой узорчик получается, не постиранный еще, так скажем, в девственном варианте. С двух сторон узор ажурный обрамлен, опять-таки, ажурными красивыми дорожками. Вот. И линия проймы у меня, как и боковая сторона полотна, выделяется резиночкой 1 на 1. Вот такая вот резиночка с утолщенным краем.